Добрый день, гости и подписчики канала. Начинаю с поисковой блесны Condor Artful 15 грамм. На чистом поклевок нет. Из-под камыша ленивые поклевки краешком пасти. 1 ноября озеро Трофей зарыбили щукой весом от 1,5 до 6 кг. 2 ноября было много поклевок. А 3 ноября щука закапризничала. Аккуратные поклевки краешком пасти. Мощных атак в шахту не было. Изменение погоды, восточный ветер, порывы южного и перепады атмосферного давления снизили щучью активность. Пришлось подстраиваться под щучий аппетит. Щука по большей части стояла в камышах. Ее надо было оттуда выманивать. Силиконы вращалки я редко применяю. На них много поклевок, мелкой щуки. Рыба часто их заглатывает в шахту, и можно поранить щучьи жабры при вытаскивании приманки. Поэтому я ловлю на крупные колебалки, воблеры и джерки. На воблеры пусто. Начинаю экспериментировать с блеснами. Лучшие результаты на Williams Trophy 13 грамм и дамовскую блесну 18 грамм. На мелководье упираюсь в джерк Salmoslider 7F весом 17 грамм. Его рабочая глубина 0,5 метра. Веду небольшими рывками. Есть две полторушки. Ухожу поглубже. Решаю поопираться в 110-й орбит. Его рабочая глубина 1,2 метра. С металлическим поводком до 1,5 метров. Отлично подходит под озеро Трофей с его глубинами от 1,2 до 2,2 метра. Поклевка щуки чуть меньше 2 кг. Вижу, что на помостах на блесный силикон вытаскивает щук на чистом. Кидаю для проверки Tail Spinner Spin Mat Jigmaster 8 грамм. Щука меньше кило берет в шахту. Возвращаюсь к блеснам. Под самый камыш лучше забрасывать и опускать на дно упористую блесну Williams Trophy. У ней эффективная проводка на медленной скорости.
веду с паузами. Ее широкий корпус издает мощные вибрации, а ее большая посеребренная поверхность дает множество бликов. Вильямс Трофи вытаскивала щук из укрытий и провоцировала на поклевки даже в сумерках. Подведем итоги. 2 десятка щук до 2 кило, только одна меньше килограмма. Щук надо было выманивать из камыша. Лучше всего это получалось на блесны с медленной проводкой. Воблеры работали хуже. На крупные джерки поклевок не было. Всем не хвоста, ни чешуи. Благодарю за подписку.